позвонил как раз по этой ситуации, что могут тут быть тетушки на этой акции. Депутат Народного фронта, фронта Максим Бурбак, он сказал, что готов нам помогать, но он сегодня вот уезжает за Закарпатье, поэтому мы не смогли с ним встретиться. Я надеюсь, что Народный фронт, для которого эта область базовая, тоже включится в эту работу. Местные депутаты не предлагали никакой помощи, я вам хочу сказать, что мы уже исчерпали все законные способы, поэтому я очень рад, что эта акция прошла мирно. Почему? Заявление в милицию, заявления в прокуратуру, никто не реагирует. Значит, люди, которые находятся на разных фасадах, вопреки требованиям закона про иллюстрацию об очищении влады, это тоже очень кричаще. Суды не реагируют. Избиения, которые были активистов, не расследуются. И такая ситуация не только здесь. Такая точно ситуация и в Житомирской области, и на Закарпатье. И сейчас нужны объединенные усилия губернатора, народных депутатов и правоохранительных органов. Но поймите, если общество раньше не чувствовало, что есть армия, появились добровольцы. Если общество не видело снабжения армии, появились волонтеры. Сейчас основная проблема – нет доступа к правосудию, нет доступа к справедливости. Поэтому кого мы ожидаем? Робин Гуда с бензопилами и гранатометами? Это будет как государство. Поэтому нужно приложить все усилия, чтобы система заработала сейчас. Сегодня громадские активисты звонят в местную у нас в в бездеяльности. Вы как это Я вижу следующим образом, что очень важно, чтобы губернатор, как человек, который отвечает за полностью весь процесс в области, вместе с нами добивался прозрачных назначений, чтобы был веб-сайт, на который были вывешены кандидаты на те или иные посады, проводились отдельные конкурсы. Люди могли заранее высказаться в отношении к тем или иным кандидатам, чтобы были э, торги. Э, была внедрена электронная система торгов не в 2018 году, а сейчас. Потому что, ну, вот, слушайтесь, только около 70 миллионов долларов это только то, что идет кэшем наличным тем людям, которые занижают цены при вывозе. Это разные фирмы прокладки. Неужели эти деньги не будут нужны на Буковине? И в данном случае, если мы будем работать совместно, над, над, над борьбой с коррупцией, над открытием всех этих схем, над уничтожением этих схем, то очень быстро будет результат. А не будем работать, возникает вопрос, так кто же в доле тут? Я думаю, что это вопрос очень актуальный. Просто некому расследовать, сейчас вся система парализована. То есть не работает прокуратура, не работает МВС. Но это же не может длиться бесконечно. Я понимаю, что вы прекрасно, как раз, депутат, знаете, кто вы все пришли, и как это имеет верх, соответственно, в Верховной Раде, на певном уряде. Кто же? Uh, смотрите, я не могу делать заявления, которые я не могу доказать. Почему я их не могу доказать? Потому что эта система вырабатывалась десятилетиями, и поверьте, не эти люди получают деньги. Получают деньги их представители, пятые шоферы, скажем так, в тех местах, где невозможно ничего доказать. Я могу сказать по-другому, то, что я могу доказать. Если бы была воля премьер-министра, президента, генерального прокурора, руководителя СБУ, руководителя МВС на наведение порядка, это было бы наведено за месяц, может быть, даже быстрее. А так я констатирую, что все эти схемы сохранены после Януковича, Назікають просто, почему? Не потому что деньги йдуть до самого вірху. Ну, і ви все-таки не сказали, а що ж робити. У таких собі... випадках. Очень очень все просто. Либо система... Ви не змогли сказати, що... я, прошу, ви не змогли сказати, хто кришує. Я, я вам що скажу, вам у нас у, у Чернівецькій області кришує міліція, прокуратура, так, СБУ і влада. У нас тут. Конкретно. Президент, президент, що нам з ними робити? Перше, нам сейчас необхідно. чтобы система заработала, потому что если она не заработает, останутся акции прямого действия, значит садить мусорные баки, а что еще делать? Я другого варианта не вижу. Но я думаю, что хватит мозгов, особенно в преддверии выборов, у власти все-таки начать, чтобы система начала действовать в интересах людей. Блокирована прокуратура, блокирована ВС, блокированная СБУ. Я был в Мукачево, там вот эти разборки были не между там двумя бандами. На одной стороне была милиция, на другой прокуратура СБУ, плюс бандиты, и это часть одно целое. Это совместные группы, которые получают прибыль. Что вам с ними делать? Идите во власть сами, избирайте тех людей, которым вы доверяете. Самое главное, не сидите на заднице, не ждите, пока вырежут все леса, а вы пойдете, скажем так, по миру. А эти люди уедут за рубеж. Избирайте нормальных людей, идите сами на выборы. Если вас не слушают, идите, значит, люстрируйте их через мусорные баки. Это гораздо более лучше, чем начнут здесь говорить уже ветераны АТО. Потому что вот у меня хлопцы приехали, например, они полгода сидели в плену в Донецке. Они не предали свою родину. Они сейчас стоят на это все смотрят. Ради чего они сражались? Ради чего они видели, как убивали их товарищи? Ради того, чтобы обворовывались сети, эти, обогащались премьер-министры, президенты и прочее? Нет, конечно. Так вот, когда этих хлопцев закончится терпение, будет гораздо хуже. Поэтому, пожалуйста, Літіску власть, діють м'якими методами. М'які зараз методи не діють зовсім. Ми це вже зрозуміли. Це чергова акція, яка також ні до чого не привела. Потрібні більш радикальні речі. Де? межа того радикализма, чтобы мы не скатились до каких-то небезпечных вещей, за которыми мы уже можем не остановиться. А на этот а это вопрос вам никто не ответит. Что, что, ну, что, что, сделать, если человека отказало сердце, он лежит? Начинать его вот так вот делать, пробивать ему там шприцом или оставить, может он отойдет сам, я не знаю. У нас никто из вас раньше не делал революции, кроме тех, которые мы не довели до конца. Поэтому давайте действовать, как нам совесть подсказывает, долг. Давайте действовать согласно угрозам. То есть, а где то мы жал уже, пусть нам совесть Бог подскажет. Я не знаю. Я не могу дать ответ на эти вопросы. Но я знаю, что сидеть и смотреть на это нельзя. Потому что завтра мы потеряем Восток. Послезавтра люди просто плюнут, половина уедет там на заработок в Португалию, а остальные будут на, на, да на рабов. Зараз у нас с нашей станции по 260, по 300 вагонов лесу идет за кордон. Румыния сделала даже колею до своих складов. Скажите, Будь ласка, без кришування тих структур, про які я назвав, можливі такі речі э, такі, Нет, ну, можливі, таку, значит, обкрадання таке держави. Це невозможно, поэтому и, вот, у мене таке предположение. Губернатор Москаль ввел заборону на видачу сертифікатів на вивоз леса Кругляка. Значит, э, а у нас с ноября месяца закон, закон. У нас закон, который с ноября месяца начинает действовать. До ноября они вывозят, чтобы вы все от своего губернатора, если он не... не если, если, Почему если в Верховной Раде не, не потребуется, чтобы быстрее ввели э, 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 уже закон о работе? Это не чувство, действовать Пане депутатам, я не могу, подождите, я не могу советовать вам, что делать кроме того, что просто не сидите на месте. Я предлагаю, потребуйте выполнения требований от губернатора. Если губернатор это не выполнит, требуйте его отставки. Любому депутату обращайтесь, если он вам это не выполняет, требуйте его отставки. Выдвигайте своих людей. Это скучно, это нудно, а что еще делать? Грузите в сметники, значит. Вот эти все сказки про раскачивание ситуации, их раскачивают те люди, которые воруют страну. Прежде всего, своим бездействием. Житя,